Всем привет, с вами Женя и Вадим. И мы сегодня снимаем очередной челлендж. Но прикол в том, что не мы будем выполнять этот челлендж, а совсем неизвестные нам люди. Суть этого челленджа в том, что мы будем сидеть в машине, прохожие будут проходить около машины рядом, и мы будем чихать. То есть мы будем чихом их пугать. И мы посмотрим, смогут ли они его выполнить, и увидим их реакцию. Самая любимая музыка здесь играет. Что мне вообще сегодня плохо? Ачик! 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 Она не сигналила. Нет, пошел дурак. Она же не сигналила. Не нажимай вообще. Ачик! Ачик! Спасибо. Ачик! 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 Не, так красиво. Ачик! Ачик! Вам нехер делать или Что мы снимаем? В ментуру или что? А что мы снимаем, извините? Вот одна снимает, и вы снимаете. Вызову милицию. Я сейчас вызову милицию, и вообще мне как бы пугаться нельзя в положении. Вы меня, блядь, тут пугаете, придурок. Хорошо, извините. Не будут, я милицию реально вызову просто. И вообще, вот как вы вот ведете? Вы людей ставьте в известность, что вы делаете. Вообще какой херней занимаетесь. Вот идет человек пожилой, да, у него Да. прединфарктное Инфаркт какое-то какой-нибудь. состояние, А вы занимаетесь здоровье. херней на самом деле. Вот вы вообще подумайте, что вы делаете. Да ничего не подумай. Извините. Извините, а ты убери свою камеру, потому что я еще Пиши номер вот свадьбы. это машины. Да, номер машины. Ну, нам пришлось завершить съемки, потому что... Напугали, короче, девчонку, ну как девчонку, девушку. И она оказалась в положении, было немножко неудобно, и на нас наехали, и в итоге пришлось свалить оттуда, потому что проблемы были бы. Не так, может? Съемки хочешь? Не. Ну, мы и так достаточно сняли, и Нам понравилось. нам понравилось. Было немножко неловко, мы извинились. Главное, что было весело, всем понравилось. Думаю, и вам понравится. Подписывайтесь. Ставьте лайки. Все у вас будет. Чики-пуки. В теме. Ушли в дым.